Товарищи, не толпитесь, всем не хватит. Подходите по очереди. Дорогие мои ребята, всем не хватит. Подходите по очереди, просто по очереди подходите, всем не хватит, все равно не хватит. Да, масса недовольных, спешите всем в единую Россию. Да. Там урегулируют ваш вопрос и скажут вам все, что вы хотите услышать, вам скажут там. Вам там скажут вам там. Все, сеанс закончен. Было с вами очень приятно. Отлично. Репортаж из Грузии.